Здравоохранение, образование, городская среда. В рамках региональных дискуссий в Сунже были организованы 3 площадки, где поднимались наиболее острые социальные проблемы. Первая площадка – здоровье и экология, образование. Здесь развернулся диспут на тему наличия у молодых людей справки, свидетельствующей о том, что они не являются носителями СПИДа или ВИЧ-инфекции. Прозвучала идея о предоставлении до вступления в брак сторонами молодоженов официального документа, подтверждающего, что будущий муж и жена здоровы. Если молодые люди будут знать, что вот в день бракосочетания им этими документами придется все-таки обнародовать их и обменяться, может быть, для молодежи, и даже не может быть, а, наверное, это будет лишний раз стимул вести здоровый образ жизни. И мы, может быть, не столкнемся с теми вопросами, там, допустим, той же аптечной наркомании и так далее, которые сейчас очень злободневно, остро стоит среди нашей молодежи. Оратором на этой площадке выступает член партии Марьям Амриева. Касаемо здравоохранения, президентом страны было отмечено, что в сельских поселениях с населением от 100 до 2000 человек необходимо создавать фельдшерско-акушерские пункты. С численностью от 100 до 2000 человек в течение 18-20 годов должны быть созданы фельдшерско-акушерские пункты и врачебные амбулатории. А для населенных пунктов, где проживает менее 100 человек, нужно организовать мобильные медицинские комплексы. Вот, я думаю, что здесь есть нам чем похвастаться. Вторая площадка – городская среда и социальная сфера. Здесь президент в своем выступлении отметил, что государство одобряет идеи населения, которые позволят сохранить городам самобытность, но в то же время раскрыть свой потенциал. Именно в рамках первой очереди программы «Городская среда» с учетом мнения жителей в республике, да и в стране в целом проведена за прошедший год колоссальная работа по благоустройству малых городов. Сегодня здесь прозвучали идеи и предложения для второй очереди программы. От фестиваля, если до Энгельса проложить 1,5 километра асфальта, или даже, может быть, меньше, то люди уже для того, чтобы добраться до рынка, будут уже ездить не по рабочей, а будут выбирать и это направление. Что обсуждали, я не дал ответ, это не мои полномочия, сказал, что мы обсудим. Мы решим, как лучше это сделать. Или это будет Восточный Ирбитск, или это будет новый населенный пункт, это опять важное решение. Или же это будет уже город Сунжа. Принимаем. Достойная жизнь и обновление состава партии единороссов, доходы граждан, занятость, профподготовка и производительность труда. В основе всего лежит сбережение народа России, благополучие граждан. Именно здесь нужно совершить прорыв. На этом основана работа третьей дискуссионной площадки. Одна из главных задач на ближайшие десятилетия – снижение уровня бедности. Так, как отметили участники обсуждения, нужно отдать предпочтение поддержке малого и среднего предпринимательства. Почему у нас крупное производство разрабатывается, создается крупное производство там, где не было никаких этому предпосылок и нет гарантий спроса. Вместо того, чтобы вложить деньги в уже реально работающее производство небольшое и помочь этому человеку раскрутить и создать свой бизнес. У нас, конечно, инициативных людей много. Я сам в этой сфере работал уже 20 лет. Возглавляю ассоциацию предпринимателей. Очень хорошо знаю эту тему. Одна из причин, которые не дает людям развиваться, это, конечно, отсутствие денег. Кредиты, мы знаем, это драконовские проценты, это малые сроки. Работа дискуссионных площадок ведется на основе послания президента страны. Владимир Путин определил вектор развития. Теперь осталось разобраться, какие конкретно задачи нужно решить в первую очередь, чтобы добиться реализации послания главы государства. Секретарь регионального отделения партии, обойдя все площадки, отметил, что партийные институты будут содействовать в осуществлении всех озвученных предложений. И также подчеркнул, что именно обновление партии и именно молодые и активные смогут внести весь этот процесс весомый вклад. Сегодня дискуссионная площадка называется «Единая Россия. Направление 2026». Это имеется в виду выборы депутатов уже 9-го созыва Государственной Думы. Сегодня говоря, для нас, я сказал бы, что «Единая Россия», направление 2018, 2019 у нас выборы органов местного управления, 2021 это уже выборы депутатов Государственной Думы и выборы депутатов Народного собрания Республики Ингушетия, 2024 уже выборы президента Российской Федерации, ну и, конечно, 2026, то, что говорили, выборы депутатов Государственной Думы, то, что 9-го созыва. То есть мы не на год, на два население сегодня организовать, а на десятилетие вперед.
И для этого мы должны работать с населением, знать запрос сегодняшнего общества и, конечно же, отвечать на те вызовы, которые сегодня стоят перед партией «Единая Россия» и в целом перед властью. Сейчас по всей стране проходит муниципальный этап региональных дискуссий. Руководители муниципальных отделений Назрановского района, Магаса и Джейраха собрались в Икажево. Здесь большое внимание уделили вопросу онкологии и экологии. Повестка та же. Ну а 24 апреля состоятся уже дискуссии республиканского масштаба, где будут озвучены все собранные предложения, которые после вынесут на всероссийское обсуждение.